Вопрос о том, на каком языке должно вестись теле- и радиовещание, обсуждается уже на протяжении 7 лет. Все эти годы обязательства по наполнению контента некоторыми каналами выполняются не в полной мере. Однако вины каналов в этом нет, уверены в Министерстве культуры и информации. Доведение объемов вещания на государственном языке до 50% стоит немалых денег. Мы предусмотрели возможность всем поэтапно выполнить норму, потому что нужно время, чтобы у нас увеличилось количество переводчиков, увеличилось количество пишущих на киргизском языке журналистов, увеличилась возможность, рынок сам потребовал и начали сами производить на киргизском языке. Однако группа депутатов от парламентской оппозиции придерживается другой точки зрения. Норма о наполнении вещания контентом на государственном языке должна действовать с момента подписания. И так была дана отсрочка в 7 лет. Оправдания, что на это не хватает средств, депутаты считают необоснованными. Развитие государственного языка находится в приоритете, поэтому деньги на эти цели нашлись бы. Здесь элементарно же. Или нужно поменять закон, или же нужно найти деньги. И вот и все. А что, какие вопросы? Айнур Бачбековна, вот мы 6 месяцев работаем, да? Вот последний месяц мы узнали об этом законе. Ряд депутатов мы предложили свои предложения, внесли свои предложения, которые мы сейчас активно дискуссируем. Есть кто поддерживает старую редакцию, мы будем просить, чтобы поддержали новую редакцию, потому что идет грубое нарушение закона. Да. И что было сделано, скажите, сколько раз обращались? Вот последние 6 месяцев я как представитель, как член комитета по бюджету и финансов парламента, я же сказал, вне бюджета мы распределили уже 13 миллиардов сомов. Я думаю, 200, 300 и 500 миллионов сомов нашли бы, Айнур Бачбековна, если вы обратились бы хорошей аналитикой и хорошей запиской. Я думаю, и президент тоже не отказал бы, я так думаю. Еще одним спорным моментом стал вопрос разрешительных документов. Инициаторы от коалиции предлагают оставить выдачу лицензии только компаниям, транслирующим телеканалы. Тем же, кто изготавливает передачи, выдавать разрешение. Вторая группа разработчиков уверена, что в законе необходимо сохранить лицензирование всех участников процесса, так как это поможет уберечь зрителя от опасного контента. А к иностранным СМИ подход и вовсе должен быть особый, считают депутаты. Каналы, которые вещают из-за рубежа, должны получать разрешение Джукурку Кенеша. Кроме того, в составе учредителей здесь должно быть не менее 50% доли местных бизнесменов. Мы считаем, что проект, предложенный разработчиками, нужно отклонить. Посовещавшись, депутаты решили одобрить оба варианта. За основу взят документ, предложенный разработчиками от коалиции большинства, но принят он с учетом поправок, инициированных группой законодателей от оппозиции. Документ комитет поддержал во втором чтении. Теперь слово за остальными парламентариями. Какие из статей законов будут пересмотрены, будет решено уже на пленарном заседании. Игорь Потанин, Александр Симонов, НТС.